Шыбзеква, а эфира чайко памшекшара, а ты жим тачеда. Яцапснеми пысыз белорезерах алхрапырыц клапшон, уни жуекрыкон захуа нырчпи анапшуйца. Важуишья шейцо эфира лайшуда агалует алхрап комиссия хадакны ахуа нырчпи анапшца имя пырго а пресс-конференция. Абзера за пресс-центрах на ейзазыги. Халагуит урыстулапи ахюнткаррат дума, и хипшим ахюнткарра курима бзера аускорза а комитета и хаба акпи и хатыпой Константин Затулиный, жлабжаратпи аускорза а комитета и хаба и хатыпой Александр Татооновый, злаху а пресс-конференция. Добрый день всем собравшимся. Мы начинаем пресс-конференцию первого заместителя председателя Комитета Государственной Думы по делам Содружества независимых государств, евразийской интеграции и связям с соотечественниками Константина Затулина и заместителя председателя Комитета Совета Федерации по международным делам Александра Татоонова. Пожалуйста, вам слово. Спасибо большое. Добрый день. Надеюсь, что он действительно будет добрым сегодня на протяжении всего дня, в том числе после официального сообщения Центральной избирательной комиссии Абхазии, которое, как мы знаем, должно состояться в полдень. Мы представляем сегодня себе результаты выборов, но, конечно, не будем, что называется, отнимать хлеб у абхазских коллег. Они должны будут официально сделать заявление по округам, где и кто и как сегодня проходит или не проходит, где будет второй тур, где его не будет. Я думаю, что в большинстве случаев всем присутствующим это и так известно. Я сосредоточусь на нашей миссии. Делегация Государственной Думы была приглашена Народным собранием Республики Абхазия принять участие в наблюдении. И мы, в общем, откликнулись на это приглашение, сформировав делегацию из 11 человек, 9 из которых были депутатами Государственной Думы. И здесь они присутствуют. Не все, уже некоторые должны были вернуться в Москву. Но хочу подчеркнуть, что в делегации Государственной Думы были представители всех фракций. У нас в Государственной Думе 4 фракции. Наиболее многочисленная дала как можно больше в данном случае своих представителей. Это «Единая Россия», но в составе были и депутаты от КПРФ, ЛДПР и «Справедливой России». Я хочу еще раз их назвать, чтобы вы были знакомы. Это Андрей Красов, «Единая Россия», первый зам председателя Комитета по обороне, Александр Ремесков, который уже от нас уехал, первый зам председателя Комитета по бюджету от «Справедливой России», Алексей Загребин, «Единая Россия», Андрей Марков, «Единая Россия», Денис Парфенов, КПРФ, Петр Пимашков, который уже был «Единая Россия», Александр Старовойтов, ЛДПР, и Казбек Тайсаев, Компартии Российской Федерации. Он входил в делегацию парламентского собрания России и Беларуси. И сотрудники аппарата Государственной Думы, которые нас сопровождали. Прежде всего хочу подтвердить вчерашнюю оценку, которую мы давали, что выборы в Республике Абхазия прошли в соответствии с законодательством Республики Абхазия, в соответствии с международными стандартами, которые мы себе представляем достаточно хорошо. Многие из наших депутатов участвовали не раз в различного рода наблюдениях за выборами в других странах. Я лично в 4-й раз депутат Государственной Думы и не первый раз уже участвую в наблюдении на выборах в Республике Абхазия. Хочу отметить активность избирателей. Мне кажется, что перед выборами не было такой уверенности, в том числе и в Абхазии, что настолько будет велик процент проголосовавших. Дополнительные списки, как правило, были невелики, хотя мы знаем отдельные округа. После вчерашнего
своего первого сообщения и более такого внимательного анализа полученных нашими наблюдателями материалов, мы отмечаем, что в некоторых округах были достаточно такие крупные списки, но они при этом никак не могут быть расценены как решающие при определении итогов голосования. То, что касается, например, округов, в которых я лично побывал, а это был 7, 10, 11 и 20 округ, то там в этих участках, где я был лично, вы можете себе представить среднее число избирателей на участках, в списке, как правило, были от 20 до 40 человек дополнительно. Я так подробно о списках говорю, потому что, как правило, основные подозрения в том, что вот что-то такое происходит, карусель или еще что-то в этом роде, связаны с неучтенными в основных списках голосования. Здесь такое явление или отсутствовало вообще, или было крайней редкостью. Мы отмечаем тот факт, что нигде, ни в одном случае все наши наблюдатели обращались к наблюдателям от кандидатов. Я лично со всеми на участках здоровался, спрашивал каждого, есть ли замечания. Никаких замечаний не было. Может быть, сейчас после подведения итогов у кого-то задним числом и возникают какие-то замечания, но в момент нашего наблюдения никто в этом не признавался. Преобладало желание подтвердить, что у нас все идет хорошо, все идет нормально и замечаний никаких нет. Чтобы оценить объем, хочу сказать, что в совокупности депутаты Государственной Думы побывали на 45 участках в 24 округах. От Гальского района до, соответственно, границы с Российской Федерацией. Так что у нас достаточно хорошее представление. Во всех абсолютно районах Абхазии мы побывали. То, что мне кажется важным подчеркнуть. Хочу отметить, что мы очень настроены в Государственной Думе на сотрудничество с новым избранным парламентом Абхазии, когда он, наконец, будет сформирован. Я так понимаю, что для нас всех очевидно, что первым туром дело не ограничилось, поэтому через 2 недели будет второй тур, и он даст окончательный расклад голосов и окончательный состав парламента. Когда парламент приступит к работе, я желаю ему это сделать как можно быстрее, конечно, мы будем стремиться к сотрудничеству, к работе, к обмену мнениями и так далее. У нас в Государственной Думе по традиции, по распределению обязанностей, отношения с Абхазией ведет Комитет по делам СНГ и евразийской интеграции и связям с соотечественниками, коим я являюсь первым заместителем на данный момент. Хочу отметить, что у нас приступила к работе парламентская группа по связям с парламентом Абхазии, как раз коллега Красов, здесь присутствующий, герой России, первый зампредседателя Комитета по обороне, возглавляет эту депутатскую группу в Государственной Думе. Так что и по этой линии в рамках межпарламентских связей будет это сотрудничество происходить. Я рад буду ответить на ваши вопросы. Спасибо большое, Константин Федорович. Александр Борисович, да, добрый день. Мы уже не первый раз встречаемся с вами. Вчера был достаточно подробный, обстоятельный разговор. И хотя тогда еще нам не были известны больше параметры, характеризующие ход, теперь мы можем сказать уже и итоги самих выборов, отмечая все это и подводя черту, хочется сказать, что миссия, которая была возложена на нас, и после того, как мы откликнулись на приглашение Народного собрания быть участниками одного из важнейших событий, наверное, в современной истории Абхазии, коими являются, наверное, каждые выборы. Эта миссия прошла достаточно успешно. Делегация наша была не столь многочисленна, как делегация Государственной Думы. Я и мои коллеги, в целом 3 сенатора и 1 из представителей аппарата
Совета Федерации. Тем не менее, смогли вчерашний день побывать практически на 21 участке в 10 округах, и поэтому наше представление, не побоюсь показаться в этой реплике самоуверенным, достаточно полное, потому что участки, которые посетили наши коллеги, они от самых отдаленных. Это участки, которые находились в самом Сухуме. Одним словом, мы попытались охватить на всем протяжении, на всей площади вашей замечательной страны, охватить своим вниманием и наблюдать за тем, как проходили сами выборы. Еще раз повторяюсь, в ходе наблюдения у нас особых и больших замечаний не было. Не хочу повторяться. Константин Федорович достаточно подробный срез сделал того, что происходило. И мы порой даже иногда пересекались с нашими коллегами из Государственной Думы. Поэтому я не думаю, что наши сведения и впечатления разнятся. И солидаризируясь с тем, что было сказано до меня, хочу утвердить, что те незначительные нюансы, которые, может быть, не вписывались в собственное положение в выборах, которые есть здесь, в Абхазии, во многом адаптированные к международным требованиям, они вряд ли могли бы сегодня рассматриваться как влияющие на заключительные итоги. Поэтому поздравляю вас с тем, что выборы вчерашние, наверное, состоялись. Предстоящий повторный тур, по нашим ощущениям, это обязательно будет. Это тоже свидетельство того, что подлинно демократическом ключе прошел вчерашний первый тур, что народ действительно тщательно, внимательно и обстоятельно подошел к этому. Избиратели становятся зрелые, общество гражданское в Абхазии на самом деле начинает приобретать сплоченные и заглядывающие в завтрашний день. И мне думается, что в строительстве своей и молодой демократии, и молодой государственности Абхазия на верном пути. Поэтому желаю вам в этом еще раз большого успеха и готов ответить. Многочисленная делегация, но вот я тут почитал на полях, получается, что 1/40 часть Совета Федерации присутствовала в Абхазии и только 1/50 в Государственной Думе. Нас просто в Думе больше по количеству, вы сами понимаете. Спасибо. Уважаемые журналисты, пожалуйста, ваши вопросы. Пожалуйста. Надежда Боровикова, Абаза ТВ. Константин Федорович, вы упомянули о грядущем межпарламентском сотрудничестве. Вот, какие направления вам кажутся первоочередными в рамках этой работы? Прежде всего, между нами заключены договора, часть из которых уже прошла через ратификацию. Буквально накануне мы в Государственной Думе ратифицировали еще один из подписанных документов. Это документ, касающийся передачи осужденных граждан в Абхазии и в России. Это довольно стандартный документ, тем не менее это важно. Конечно, мы продолжим, и, как правило, тут нет никакого изъятия, нет никакой фракционности в Государственной Думе, рассматривать всю ту договорную основу российско-абхазских отношений, которая подлежит рассмотрению в Государственной Думе. Но я бы этим не ограничился, говоря об этом. Мы, безусловно, рассматривая бюджет Российской Федерации на следующие периоды, ежегодно поддерживаем
те предложения, которые вносит правительство Российской Федерации о финансовой помощи и различных формах содействия, которые оказываются сегодня Абхазии, как и Южной Осетии, со стороны Российской Федерации. Я думаю, что вы представляете объем этой помощи. И я хочу заметить, что, конечно, при всех успехах, которых Абхазия постепенно добивается в курортном сезоне и так далее, это является очень важной частью обеспечения определенного уровня, особенно когда дело касается пенсионеров, дело касается тех возрастов, которые нуждаются в этом пенсионном обеспечении, но не только них. Я вот с большим удовольствием, например, вчера начал свое посещение участков с Республиканской центральной библиотеки. Несколько лет назад я там представлял свою книгу «Россия и Абхазия. Две страны, один народ». Помню прекрасно, что библиотека тогда была, выглядела как обычное советское учреждение, не отремонтированное, уже видавшее виды. В этот раз пришел на участок, вижу отремонтированное, абсолютно, так сказать, с иголочки выглядящее. У меня не было много времени, к сожалению, там внутри попутешествовать, но понятно, что это на средства, которые выделены Российской Федерацией. И таких объектов много, школы и так далее, и так далее. Я считаю, что это, в общем, хорошо свидетельствует о сотрудничестве, которое здесь в этих вопросах оказывается Российской Федерации. Я думаю, что есть вопросы, я бы, наверное, был неправ, если бы свел все только к достижениям. У нас есть и серьезные, как мне кажется, задолженности с точки зрения развития отношений. Мы не все и всегда понимаем в тех опасениях, которые высказываются в Абхазии, когда дело касается национального законодательства. Мы видим препятствия, которые создает национальное законодательство Абхазии на пути инвестиций в республику. И вы, наверное, тоже их видите. Я могу их объяснить, как человек много лет бывающий, находящийся в Абхазии, как можно сказать, прошедший с Абхазией вместе весь путь становления ее государственности. Я понимаю, что есть постконфликтный синдром, есть боязнь того, что если будет разрешена, например, либерализовано законодательство о земле и возможность, скажем, приобретения или какого-то участия в хозяйстве Абхазии, то есть такое общее настроение, что немедленно 140 миллионов граждан России все окажутся в Абхазии. Как-то мы жили в Советском Союзе, все 200 миллионов человек, живших в Советском Союзе, не оказались в Абхазии до 1991 года. И сейчас этого не произойдет. Это наведенные страхи. Точно так же никто не вывезет из Абхазии ту землю, которая ей принадлежит, если речь идет об аренде земельных участков и так далее, и так далее. А сегодня на пути к этому очень серьезные проблемы. Мы надеемся, что Абхазия разберется со своей преступностью. И наличие или отсутствие здесь координационного центра МВД, о котором договаривались, но не договорились, мне кажется, будет этому полезно. Я имею в виду МВД Российской Федерации. Потому что, к большому сожалению, мы видим всплеск преступности в Абхазии в последнее время, и он отбивает желание у многих в России, тех, кто мог бы это сделать, вкладывать в Абхазию, развивать здесь какой-то бизнес и тем поднимать экономику республики. Я, конечно, отмечаю, что вы сами знаете, что наши граждане в России, они привыкли отдыхать на бруствере окопа, поэтому в прошлом году, в 2016 году, все время, и даже в самые трудные годы люди ехали в Абхазию, люди в России любят Абхазию, но при этом не надо обольщаться. Вновь будут открыты, скорее всего, маршруты в Египет, в Турцию. И то, что, так сказать, по необходимости люди ехали в Сочи или в Абхазию, сейчас это в этом курортном сезоне 2017 года подвергнется определенному испытанию. Часть может обратно, скажем, отправиться в зарубеж, в дальнее зарубежье, а не в ближнее. И с этой точки зрения Абхазии нужно конкурировать за качество обслуживания, за все остальное. Теперь мне кажется, что при всем уважении к избирательной системе Абхазии 2 апреля будут выборы в парламент Армении. Впервые в парламенте Армении предусмотрены квоты для кандидатов, представляющих национальные меньшинства.
Вот я вам хочу сказать, что в Армении 99% армян проживает. И при этом 4 места в парламенте зарезервировано для представителей наиболее крупных диаспор. Это езиды, русские, курды и ассирийцы. Каждый из них будет иметь по крайней мере одного представителя в парламенте. Скажите, пожалуйста, что за причина, по которой 100 с лишним кандидатов в депутаты Народного собрания Абхазии только один человек с русской фамилией? Это нормально или нет при нашем уровне отношений? Почему так происходит? Мне кажется, что это можно было бы учесть в национальном законодательстве, просто выделить одно место из 35 для, скажем, представительства обязательного проживающих здесь русских, проживающих здесь грузин, проживающих здесь армян. Хотя мы знаем, что в ряде округов есть армянские кандидаты, скорее всего, они пройдут, но вот такое демонстративное выделение, это позволит Абхазии выглядеть более современной с точки зрения развития здесь всех национальностей, проживающих в республике. Я бы очень не хотел, чтобы родная для меня Абхазия выглядела как страна, в которой реализуется принцип, который довел Грузию до известных событий. Грузия для грузин. Абхазия – это страна абхазского народа и всех тех людей, народов, которые здесь проживают. Я так привык относиться к России, надеюсь, что так же будет и с Абхазией. Спасибо. Есть ли еще вопросы, пожалуйста? Если нет вопросов, будем завершать. Спасибо. Я благодарю всех за работу. Увидимся в 12 часов в этом зале. Спасибо. Спасибо. Асаат жәуерзі шеші цой эфиралы шүді ағалы өтейцейме пысыз алхра корек шала койрызгыны алхрат комиссия хадаханбайы Тамаз Гогия ик гылара. Ожысы сарабзеріз фашас хүйті эфирі чхайк шөйті саат жәуерзі.